готовимся к съемке. Сколько всего. Так, давайте заглянем к оператору в сумку. Что там у него интересного? О, чего там только нет. Едьте. В чем вы снимаете светские новости? Не на каблуках. К зиме готовы. Платье из кутюрной коллекции от бренда Живанши, 98 год, от Александра Маквин, являющийся омажем на культовую гравюру «Большая волна» на Канагаве. Выговорила? Канагаве. Канагаве, да. Большая волна на Канагаве. Мужчина, это новость для вас. Художник из Лос-Анджелеса Бентинута вдохнул новую жизнь в старый кузов Porsche 911. Он из старого витражного стекла, которому 100 лет, создал новое произведение искусства. На мой взгляд, это не реставрация, это возрождение. Снято. Снято, Саша. Благодарю тебя. Ну, Держи. слушай, кстати, Холодно?